Магия слова. Джакомо Леопарди. Первая любовь. В душе не гаснет день, когда я жгучим огнем любви охвачен первый раз. Шептал, коль то любовь, что ж так я мучим, и от земли не отрывая глаз, ты увидел лишь, что первая невольно нашла в мое ведущее сердце вас. Увы, любовь, как жалила ты больно. Зачем зовется сладкая эта страсть, коль в ней желанием и скорбям раздольно? Зачем была нечистая эта сласть, ни цельной, ни сиянием, а мукой? Как удалось тоске в нее попасть? Душа, сколь тяжкая для тебя наукой, сознание это стало, коль одно смогло представить все утехи скукой. И днем являлось льстить тебе оно, и ночью, кое наше полушарье, казалось, было в сон погружено. Я ж, сердце спать вожась, готовый к каре, и вместе к дару скорбен и устал, при каждом трепетал в твоем ударе. Когда ж, сражен бессилием наповал, я закрывал глаза, гонимый бредом и лихорадкой, сон меня бежал. Был нежной тени каждый шаг мне ведом, средь сумрака встававший, ибо взор за ней сквозь веки устремлялся следом. О, трепета сладчайшего напор, змеившегося в жилах, о, наплывы миллионов белых мыслей раздор. Меж ними, так зефир колыша гривы, античных чащ к речам склоняет их, а речи смутные, долги, торопливы. Но что, пока я кроток был тих, ты сердце об отъезде говорила, виновницы скорбей и грез твоих. Уже меня не плавило горнило любви, огонь, питавшая струя, воздушная поникла вдруг без крыла. Раздавленный, прилег под утро я, но кони, мне сулившие разлуку, затопали близ отчего жилья. Дрожа, терпя неведомую муку, взор тщетный направлял я на балкон, и каждому прислушивался звуку, чтоб голос, если при прощании он из уст ее раздастся, был мне слышен, коль остального небом я лишен. Когда казалось уху, что возвышен, вдруг средь толпы он бил меня озноб, и трепет сердца быть не мог утишен. Но вот тот голос, что душа взахлеб впивала, удаляться стал. Взгремели колеса, прочь умчался конский топ. Тогда один, оставшись на пределе сил, сердце сжав рукой, глаза закрыв, вздыхая, прикорнул я на постели. Затем бездумно стал бродить, чуть жив меж стен. Была нема моя светлица, душе отныне страстный чужд порыв. Сказал я, горькой памяти вселиться, да в сердце вместе с ней запрет вселя любить другие голоса и лица. И сердце билось болью той боля, какая гложет долгий дождь нелетний, уныло затопляющий поля. В тебе любовь, я двудевятилетний, дитя скорбей тем меньше находил любви, чем казнь твоя была заметней. Чем больше становился мне немил мир дивный и ужая к разнотравье, и тишь зари, и пение светил. Любовью к красоте, от жгучей к славе, любви я был избавлен, место той уж не нашлось души ее державе. На милые занятия взгляд пустой бросал я, их напрасными считая, их, делавших все прочее, тщетой. Конца изменам не было и края. Любовь одна другую быстро столь смела. Ах, жизнь и впрямь чета пустая. Лишь сердцем, чей был склеп исхожен вдоль и поперек, предаться разговорам любил я, лишь его лелею боль. В
в себя и в пол я упирался взором, чтоб к девам, будь красива, будь дурна, лицом не обращаться ни к которым. Да лика без изъяна, без пятна, не замутят душе моей, как глади, вот ветерком гонимая волна. И это грусть, поотнятый у свади, грусть, что на нас наваливает груз, былую радость растворяя в яде. Грусть по ушедшим дням мне жестче уз сжимала грудь. Не думал я о сраме, не ранил сердце злой его укус. Я небо и святые чист пред вами, мне был неведом темный интерес, жгло душу целомудренное пламя. Та страсть жива, тот пламень не исчез, и образу меж дум моих привольно, тому, что дал мне радости небес вкусить, мне одного его довольно. Магия слова.